Это была такая мрія у вас, что вы так беру, не получается, ну потому что, а потом все-таки вы забрали. Будихелс. Вы сегодня довольны этим оплатами? Я очень довольна. Я мечтала его, когда походила на несколько сеансов сюда в центр, и когда я посмотрела, что результат будет, хотя еще я не чувствовала, что он есть, но я уже поняла, что он будет. Поэтому моя мечта была приобрести Будихелс. Естественно, это все деньги, естественно, это самое... Но не иметь 100 рублей, а иметь 100 друзей. Выручили меня, друзья, собрали мне сумму, и я приобрела в ноябре месяце Body Health. И вот ежедневно с того дня я пользуюсь этим аппаратом. Когда один раз в день, когда два раза в день, просто не получается по два раза. Вот. И что я могу сказать? Значит, за эти пять месяцев у меня очень э, сильная была венозные узлы на ногах вот здесь вот прям как коровье висело, прям как коровья вы знаете на сегодняшний день у меня в два раза уменьшились венозные узлы у меня было меня ну, годов, годов сколько по жизни не помню очень давно вот. А вони крім вот, еще... того, чтобы они были вони они вам мешали, штегнули, жили? Ну немножко, чтобы так сильно болели, я бы не сказала, но они да. Иногда вот, когда натрудишься, все, они маленько дают о себе знать. Потом, ну я знаю, лет пять назад, может быть, у меня было, значит, внизу вот здесь вот на ноге в э, это самое э, трофическая венозная язва образовалась. Ну, врачи, конечно, туда-сюда операция. Ну, потом нашелся один мне хороший врач, который медикаментозно, он, значит, эта язва у меня уменьшаться стала и исчезла. И вот на сегодняшний день, благодаря этому новухиту, футебодный фелс, извините. Да. И новухиту а тоже. тоже, это мой любимый тоже аппарат. Денис Анатольевич даже сфотографировал эту ногу, там такое вот черное пятно было, черное почти, настолько коричневое. Но э, на сегодняшний день оно у меня уменьшилось, там одна полосочка осталась, и чуть-чуть еще с правой стороны. Можно вас там раздеть? А, да, и это самое, значит, и она посветлела, она стала такого коричнево-бежевого цвета уже, это уже прогресс. За П'ять місяців за п'ять місяців. Одне було пожиттєво. каже ці узли. Вони були пожиттєво. У мене от. п'ять років це ускладнення після трофічних змін в Вені. Тому що варікоз, ви кажете, де воно взялося? Вот вам узли, да. вони вас не турбували. Ні. Вони про себе нічого не, не, не казали, не тихенько були до тих пір, поки не зробилася тропічна язва. Так, да, так, да, так. Да. Варікоз. операцію предлагали. Так, да. да. тож варікоз вас не... ну да дійсно є такі стани, які вас не там, да. при цукровому діабеті людину не турбує нога, да? вона там не чи парі варикози. але за, за якийсь момент ти дивишся, щось почалося. Думатом ну, чи почервоніла, чи пече, дачі. Чи... Вона температурі, І вже така ну, трофіка пішла, вже серйозні зміни пішли. так? Да. Тобто, правильно я розумію? Варікоз який вас не торгував, да. може б ви на нього не звертали увагу, але ці гульки були, вони собі були, і ось 5 років тому все-таки він себе проявив. Я так пекла нога газ, вона нічого так не делала, я прикладу в мазі всякі, извините, чуть ли не помет. Вот, но благодаря врачу одному, значит, он, конечно, мне без операции каким-то образом значит, убрал эту э, рану. И вот это пятно. Я такое лет. темное пятно, вот, как на картинке, такой, прямо чуть ли не черный. Видишь, Антон, ага, помните, да? да? Вот. Ну вот на сегодняшний день вот такое. Ноги, как <coughs> говорится, не болят. Ой, у меня еще сильно, я физически очень много сильно работаю, очень много мои годы прям нельзя так мне говорят, ну не получается. И когда я прихожу домой, это первое, что я включаю новый хит, ну коврик, а потом новый хит. И, И Body health. Ой, Body на новый хит. Вы тоже проходите Я когда как. Когда лежу, когда это сам, когда ноги... Очень ну, классно, у нас будет, до речи, процедура, это то, что я говорю, у нас будет, когда лежачи на ногу хит с боди и это вы чувствуете весь хребет, ви себе, ну, ви відчуете, що, що вы чувствуете себя, ну вы чувствуете, про что говорит Светлана Ивановна, у нас тут это так будет. Я один раз попробовала, лежала, думала, что будет, то будет. Легла на коврик, ставила ноги в Body Health и лежу. И хорошо? И хорошо. А хорошо. что а, Просто я побоялась. я не знала, а что, что так можно. Это базовая процедура. Ну я не знала этого, Все, это знать. теперь буду знать, конечно. Ну и что еще? А, да, еще у меня были эти, как они, на ногах, скажите мне, как называется? Пальчики, косточки. Не косточки, Мостык. не пальчики, а... Пальцы, ногти. Ну, ногти поврежденные тогда. Грибок. Грибок. Извините, господи, голова уже не собралась. Так, тихонько, так, тихо. Вот, вот, вот что, у меня, значит, опять-таки за это время, за эти пять месяцев, у меня на правой ноге нога, этот, ноготь стал чистый, уже полностью чистый, а на левой ноге начал отрастать чистый ноготь, а осталась еще чуть-чуть там такая полосочка еще, Э в какие уроки было уражение? Ой, очень долго очень Значит. долго очень долго поэтому я поняла что здесь нужно систематически каждый день не лениться заниматься заниматься и заниматься и не ждать результата что вот у меня через неделю пройдет через две а потом махнуть рукой на эти аппараты а ничего не помогает нет оно помогает и поможет и чем дольше вы больше будете заниматься, результат будет каждым разом становиться все лучше, лучше и лучше. Значит, Ивана, дякую.